Хотите научиться видеть скрытые смыслы и находить ответы на любые вопросы? Привет! Меня зовут Арина. Добро пожаловать на курс из 36 уроков по системе Ленорман для начинающих. Изучив систему Ленорман, вы станете сами себе психологом и коучем. Сегодня в центре нашего внимания седьмая карта – Змея. Это энергия интриг, обмана, а также сексуальности и медицины. Это наша темная сторона, которую не нужно подавлять, ее нужно приручить. Змея – хранительница древних тайн и целительства. Это символ медицины. Девиз змеи – «Будь мудр, ничего личного». Это архетип Лилит или библейская змея, скорость реализации событий средняя. Змея долго выжидает в засаде, прежде чем нанести один решающий удар. Давайте подробнее разберем эту карту. Карта номер 7. Змея. Искушение и разум. Если тучи пугали нас своей неясностью, то змея пугает своей конкретностью. Это карта интеллекта, инстинктов и обходных путей. Она не нападает в лоб, как всадник, она ждет, она наблюдает, она воплощение гибкости и скрытой угрозы. Посмотрите на тело змеи, оно никогда не бывает прямым. Это символ извилистого пути. Змея говорит нам, прямая дорога сейчас закрыта или опасна. Нужно действовать хитро, в обход. В раскладе это знак осложнений, петель судьбы и ситуаций, где все гораздо сложнее, чем кажется на первый взгляд. Змея — это опасность. Это предательство, ложь, ревность или удар со спины. Она символизирует врага, который действует скрыто, часто прикидываясь другом. Но яд — это и лекарство. В малых дозах он исцеляет. Поэтому змея — это еще и карта медицины, глубоких знаний и магических способностей. Она означает секреты жизни и смерти. Обратите внимание, магических способностей. То есть, если вы задаете вопрос, была ли проведена магия в том или ином аспекте вашей жизни, здесь напрямую ответ, что да. В этой колоде есть две змеи. Одна классическая, одна, которая сбрасывает кожу. Сбрасывание кожи — это важный аспект карты. Змея — символ трансформации, и чтобы расти, она должна оставить старую кожу позади. Это болезненный, но необходимый процесс обновления. В вашей жизни это может означать период, когда нужно сбросить старые убеждения или токсичные связи, чтобы выйти на новый уровень. Если вы задаете вопрос, нужно ли вам с кем-то расстаться, да, нужно вам оставить это, сбросить это все. Змея учит нас бдительности. Вот такая еще карта есть, это классический вариант. Бдительности. Она напоминает, не все то золото, что блестит, и не каждый, кто улыбается, друг. Когда выпадает эта карта, время наивности заканчивается. Змея призывает включить холодный рассудок. Она символизирует женскую мудрость. Не ту, что идет от сердца, как у дома, а ту, что идет от опыта, от инстинкта выживания. Змея не прощает ошибок. И она щедро вознаграждает тех, кто умеет держать дистанцию и хранить тайны. В любви и отношениях это классический треугольник. Измена или удушающая ревность. Если задаете вопрос, есть ли любовница, либо другая женщина, которая интересует вашего мужчину, либо же не вашего, а какого-то другого, здесь прямой ответ «да». Отношения, построенные на манипуляции и сексуальном магнетизме, где один партнер пытается полностью подчинить другого по этой карте. В работе это интриги в коллективе, скрытые условия в контрактах и очень умный, опасный конкурент. Нужно быть предельно внимательными к деталям и не болтать лишнего. В
В совете змея говорит: будь гибким, не лезь на рожон, прояви хитрость, присмотрись к окружающим и доверяй только своей интуиции. На этой карте изображена Дамотрев. Вот она здесь. Дамотрев. Это мудрая и опасная соперница, классически по этой карте. Дамотрев – это интеллект, расчет и независимость. Она говорит: доверяй, но проверяй. Это не просто яд, это женская хитрость и стратегия. Подсказка карты. Против тебя играет умный и опытный игрок, соперник. Ну или же тебе самому нужно стать хитрым, гибким и умным, смотря какой вопрос вы задаете. Когда змея вползает в ваш расклад, не спешите поддаваться страху. Посмотрите ей прямо в глаза, в эти немигающие вертикальные зрачки. Она пришла, чтобы научить вас защищать свои границы и видеть суть вещей сквозь туман слов. Она проверяет вас на зрелость. И если вы пройдете мимо нее, не поддавшись искушению и не совершив глупости, вы обретете силу, перед которой отступят любые враги. Напишите в комментариях, на какие вопросы вам выпала эта карта и как она себя проявила. Рассмотрим характеристику человека по карте змея. Обязательно подписывайтесь и ставьте лайки. Змея – это серый кардинал. Человек-стратег, который обладает невероятной выдержкой и умением ждать подходящего момента. От такой личности исходит холодная, но мощная харизма. Этот человек никогда не раскрывает свои карты сразу, предпочитая наблюдать со стороны. Это образ искусителя, мудреца и опасного противника в одном флаконе. Основные черты характера этого человека – конечно же, острый ум. Змея обладает аналитическим складом ума. Она видит людей насквозь, замечая их слабости, и умеет использовать информацию в своих целях. Гибкость и изворотливость. Этот человек найдет выход из любой ситуации. Он умеет адаптироваться, обходить препятствия и просачиваться сквозь узкие щели, там, где другие бьются лбом о стену. Скрытность. Змея никогда не говорит всей правды. Она мастер манипуляций, интриг и тонкой дипломатии. Мстительность. Если вы перешли дорогу такому человеку, он вряд ли забудет обиду. Он может затаиться на годы, чтобы нанести один, но максимально точный укус. В делах это опасный конкурент или блестящий тактик. Идеально подходит в сферах, где нужна осторожность и глубокое знание. Это медицина, особенно хирургия или фармакология, юриспруденция, аудит, психоанализ или дипломатия. Манипуляция. Этот человек умеет мягко и незаметно подтолкнуть окружающих к нужному ему решению так, что они будут уверены, что это была их собственная идея. Слабая сторона у змеи – это склонность к коварству и эгоизму. Такому человеку трудно доверять людям, поэтому он часто окружает себя стеной из недомолвок, что в итоге может привести его к одиночеству. Внешне это обычно очень элегантные люди с гибким телом. У них часто пронзительный гипнотический взгляд, который трудно выдержать долго. В движениях чувствуется грация и текучесть. В одежде предпочитают изысканный стиль, дорогие ткани, облегающие силуэты и часто аксессуары из кожи или чешуйчатым принтом. Голос обычно тихий, вкрадчивый, но убедительный. В отношениях это тип рокового партнера. Отношения со змеей полны страсти, ревности и интеллектуальных игр. Змея манит своей недоступностью и тайной, но в любви часто бывает собственником. Змея ценит интеллект и силу в партнере, но всегда будет стремиться оставить последнее слово за собой. С ней интересно,
но нужно всегда быть начеку. Личность типа змея — это воплощение мудрости и осторожности. Такой человек учит нас тому, что знание — это сила, а молчание — золото. Она напоминает, что для достижения цели не обязательно идти напролом. Иногда достаточно просто уметь вовремя и гибко обойти препятствия.